Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю легендарный торт-сказка. Торт, любимый миллионами с детства. Торт является одним из самых таких любимых советских тортов в народе. Благодаря своей компактности в этом видео расскажу и покажу, как его приготовить именно по тому классическому советскому рецепту. Расскажу и покажу подробно, чтобы у всех он получился в домашних условиях. С нежнейшими бисквитными коржами, классический бисквит здесь будем готовить, с кремом шарлотт. Итак, для бисквита я беру сейчас 6 яиц среднего размера. Яйца я разделяю на желтки и белки. Взбивать будем отдельные желтки и отдельно белки. Благодаря этому масса бисквитная получится очень воздушной и будет очень хорошо держать форму. Итак, сначала я буду взбивать белки. К белкам я добавляю 1/4 чайной ложки соли, просто для связки вкусов. Туда же я добавляю 8 грамм ванильного сахара. Все это я взбиваю до состояния пены. От общего количества сахара 210 грамм я сейчас всыпаю в белки примерно половину. И повзбивала примерно минуту. Добавляю туда 10 грамм кукурузного крахмала. Крахмал мы добавляем, чтобы бисквит был более влажным и очень хорошо держал форму. Он ни в коем случае не будет сухим, то есть бисквит будет очень хорошим. Бисквитную массу взбили до таких подрагивающих пиков, не нужно превращать ее в губку. То есть примерно 4 минуты я взбивала всю эту массу. И теперь я взбиваю желтки. Весь оставшийся сахар я бережно ввожу также порциями в желтки. И желтки я взбиваю так же, как и белки, около 4 минут. Вот это важно, потому что миксер у меня здесь маломощный, 300 Вт, и я взбиваю в равной степени и желтки, и белки. Так как у меня миска, где я взбивала белки, крупная, поэтому я белки не буду перекладывать уже к желткам, а наоборот взбитые желтки перекладываю к белкам. Надеюсь, что я здесь понятно объяснила. Здесь, в принципе, ничего страшного не происходит, но так мне просто удобнее работать. Вы можете, наоборот, взять другие миски и уже белки вмешивать во взбитые желтки. Самое главное, что в итоге масса должна держать форму, то есть она должна оставаться, от нее след должен держаться. Просеиваю туда сейчас порциями, примерно в 3 приема, 180 грамм муки. Муку обязательно нужно просеивать. Духовка у меня уже заранее разогрета на 175 градусов Цельсия. Всегда спрашивают, выпекаем именно в заранее разогретой духовке. Вот такая бисквитная масса, держащая форму, должна у нас получиться. Форма здесь у меня кексовая, 30 на 11 сантиметров. Это внутренний размер формы. И в высоту эта форма 6 сантиметров. Форму мы заполняем бисквитным тестом на 3/4. Стеночки формы я ничем не смазываю и не застилаю их бумагой для выпечки. Выпекать буду при температуре 175 градусов Цельсия на режиме вверх-вниз без конвекции примерно 40 минут. Духовку во время выпечки бисквита ни в коем случае не открываем. Проверяем готовность бисквита деревянной шпажкой. Она должна из него выходить сухая и чистая. Итак, бисквит у меня испекся, прошло у меня ровно 40 минут. Это в моей духовке. То есть бисквит полностью поднялся до краешка формы. Шапочка мне понадобится потом для обсыпки. Как только я смогу сейчас дотрагиваться до формы, то есть она еще будет очень даже теплая, я сразу же буду вырезать бисквит из формы, чтобы остались идеально ровные бортики у бисквита. Вот это очень важно, в таких формах именно. Вырезаю просто тонким ножом. Ничего страшного здесь с бисквитом не случится, если вы его испекли правильно. Часто этот торт также пекут и в форме рулета, то есть вы можете просто вылить бисквитную массу на противень и потом скрутить ее рулетом. Это тоже можно сделать, но я делаю именно классический тот вариант, чтобы был именно торт, а не рулет. Также, конечно же, на производстве пекли эти торты в такой полукруглой форме, как бы дном вверх. Но я делаю, как это вот сделать в обычной кексовой форме, показываю вам. Убираю сейчас обязательно на ночь в холодильник этот бисквит. Это классический бисквит, он должен отдыхать. Вы его также на пару недель даже можете заморозить. И готовлю крем шарлотт. 150 мл молока и от общего количества сахара 190 грамм. Я добавляю практически весь сахар, уже 80% уже к молоку. И добавляю туда 8 грамм ванильного сахара. Сейчас я довожу все это до кипения, вот этот молочный сироп. В миске у меня 3 желтка. Добавляю к ним весь оставшийся сахар. Вместо 3 желтков вы можете взять, естественно, обычное целое яйцо. Просто с желтками будет более нежный крем.
Сироп у меня прокипел примерно 1,5 минуты. У него такой странный вид будет, но это нормально, это молочный сироп. Когда сироп у меня кипит, я его не перемешиваю. То есть он сам по себе кипит на умеренном огне, и спустя 1,5 минуты я его снимаю с огня. Я вливаю сироп аккуратно в желтки. Желтки здесь не заварятся, ничего здесь с ними не случится. И сразу же переливаю это обратно в ковшик и довожу на умеренном огне при непрерывном помешивании в ковшике с толстым дном. Все это до кипения. Как только пойдут первые пузыри, провариваю примерно 20 секунд и снимаю сразу же с огня. Заварная основа у нас готова. Выливаю в ту емкость, где у меня заварная основа будет остывать до комнатной температуры, ни в коем случае не до холодного состояния. Накрываю пищевой пленкой в контакт и убираю остывать. У меня прошла ночь. Я достала свою заготовку бисквитную. Сейчас я уже нарезаю на 3 коржа. Нарезаю при помощи кондитерской струны. Вы же можете нарезать просто ножом. Нежнейший, очень воздушный бисквит у нас получился. Так как он уже хорошо отдохнул, этот бисквит, нарезается он практически без крошек уже. Этот обрезочек у нас остался. Я потом буду использовать этот обрезок, уже эту шапочку, на обсыпку торта. Верхнему коржу я придаю такой более или менее полукруглый вид. Этого можно не делать, я просто делаю, чтобы он как бы напоминал ту форму производственную. 250 грамм размягченного сливочного масла я повзбивала примерно 3 минуты. И сейчас по 2 столовые ложки заварной основы, она у меня остыла до комнатной температуры, добавляю к маслу и быстро взбиваю все это до объединения. Долго взбивать не нужно. Завершаем приготовление крема шарлотт. Крем шарлотт никогда практически не расслаивается. Если у вас и заварная основа, и масло комнатной температуры, он готовится прекрасно. Вот сейчас на данном этапе можно добавлять коньяк. 2 столовые ложки коньяка. Я же добавляю ромовую эссенцию. 2 мл ромовой эссенции я добавляю туда, чтобы у меня торт был с ароматом коньяка, но в то же время безалкогольный. Вы же можете алкогольный напиток коньяк туда добавлять. Сейчас я весь крем делю на 2 равные части. В одну часть, 320 грамм здесь примерно у меня, я добавляю 1 столовую ложку какао. Обязательно ее просеиваю, чтобы не было комочков потом в креме. И прорабатываю быстро все это до объединения миксером. Светлый крем я разделила на 2 части. 240 грамм это для начинки и 80 грамм для украшения. Потом я буду это окрашивать красителями. И обязательно пропитываем коржи. Для пропитки я приготовила сироп обычный, то есть я вскипятила 100 мл воды и 100 грамм сахара и добавила туда также 1 мл ромовой эссенции. Сейчас 120 грамм крема я выкладываю на первый корж. Почему я так досконально называю здесь граммовки крема? Именно для новичков. Потому что крема здесь в обрез, можно сказать. То есть здесь порция, 1 порция вот этого крема шарлотт. Даже мне с моим огромнейшим опытом в приготовлении тортов работать с таким количеством крема как бы нужно внимательно. Поэтому если вы новичок, тем более нужно работать будет внимательно, чтобы вам хватило крема и на украшение, и на начинку, и на обтяжку этого торта. Сейчас 2/3 шоколадного крема я выложила в кондитерский мешок, то есть 240 грамм. Отсаживаю вот такие столбики. Это мы делаем просто для обтяжки торта. Всегда таким образом крем ложится равномернее всего. Так делать проще всего. Если у вас нет кондитерского мешка, ничего страшного, вы можете просто использовать пакет для заморозки продуктов. И также вам будет удобно работать. Шпателем все разравниваю, будет тонюсенький буквально слой крема. В этом торте не нужно много крема, может быть вам будет хотеться вот использовать еще больше крема. По вкусу не нужен здесь больше крема. Вот именно это идеальная пропорция. Половину шапочки вот этой бисквитной, которая у меня оставалась, я измельчила в измельчителе, добавила туда 1 чайную ложку какао. Это я уже от себя добавляю, чтобы цвет у крошки был более такой шоколадный. Вы можете этого не делать. Из насадки 895, кондитерская насадка, здесь у меня с рифлениями. Она обычно используется для плетения корзинок. Торт корзинка ей делают. Я характерный вот этот рисунок на поверхности торта делаю для торта сказка. Бортики посыпаю также крошкой
И вот этот крем, который у меня оставался, 80 грамм для украшения, я поделила напополам. Половину я уже в кондитерском мешке окрашиваю в розовый цвет. Насадка у меня здесь 2F, Василек. Я делаю розовые цветочки, такие фантазийные, очень быстрые. Буквально капелька шоколадного крема осталась. Добавляю этот крем в остаточек. Добавила туда зеленый краситель. У кондитерского мешка срезала буквально здесь 2 мм. И делаю вот эту вот зелень. Почему я все это делаю уже в кондитерском мешке? Просто чтобы сэкономить крем, потому что крема здесь крайне мало. Срезала у этого же кондитерского мешка уже галочку, чтобы отсаживать листики. Крема чуть-чуть буквально у меня останется, и крем уйдет вот весь. То есть здесь рассчитано все до граммов, поэтому лучше взвешивать. И вам тогда будет очень комфортно работать. Кто-то делает на 3 яйца этот бисквит, кто-то на 4. Я делаю вот такую кексовую форму, показываю, как ее сделать. Торт полноценный, очень красивый. В советское время, конечно, вот эти концы где-то были обрублены. Посыпаю здесь цукатами, потому что это была неотъемлемая часть торта «Сказка». Я использую цитронат. Цитронат – это цукаты, которые делаются из цитрона. То есть это цитрусовый плод с очень-очень толстой кожурой, и из этой кожуры делаются эти цукаты. Обычно тогда в советское время использовались арбузные цукаты, но у меня не было совершенно времени делать эти цукаты, это длительный очень процесс. Кто захочет сделать арбузные цукаты из арбузных корок, это можно в интернете, огромное количество информации по этому поводу. Я же делаю, вот у нас в Германии они везде продаются, этот цитронат, он очень нейтральный во вкусе, он практически не имеет никакого лимонного привкуса. И всегда для торта «Сказка» я использую именно вот эти цукаты. Я этот торт убирала на 5 часов в холодильник. Можете его на ночь убрать, это ничего страшного, но он должен очень хорошо пропитаться, чтобы все вкусы объединились здесь. Торт необыкновенно вкусный, очень пропитанный, с тем самым вкусом из детства. Торт нежнейший, вот так прекрасно он нарезается, то есть все коржи прослеживаются, смотрите, на какие тоненькие кусочки он нарезается, никаких крошек, никакой каши в нем нет. Торт, в принципе, готовится несложно, советую его приготовить. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.